Нестандартний початок нашого зведення, але наші начні попрошу поставити лайк, прокоментувати і поділитися. Це точно їм сподобається. Пане Романе, це черги в Росії за доларом в обмінниках, тому що санкції Міністерства фінансів США вдарили дуже серйозно. Вони повністю з вето на московську біржу. Загалом санкцій багато. Там і 300 осіб, також фізичних суть в тому, що долара тепер в Росії не буде. Доллар будет, просто он будет стоить очень дорого. Это будет доллар, который, курс, которого будет регулировать рынок, черный рынок, так называемый. Раз Мосбиржа биржа не сможет им торговать, то естественно рынка управляемого уже не будет. А черный рынок даст, естественно, реальную его картину сейчас около 200. Ну, а это может, быть, может, так сказать, двигаться вверх-вниз, в зависимости от спроса, от предложения. Это санкции те, которые должны были быть введены еще в 2014 году, 2022 году. Но вот сейчас догоняют. Эти санкции, скорее всего, связаны не с некоторыми политическими событиями, которые сейчас происходят и в Европе, и в ближайшее время будут. Соединенных Штатах выборы, перевыборы, G7, конференции, ну и так далее, и тому подобное. Для того, чтобы подсветить саму проблему, потому что про нее уже чуть забыли, я бы так мягко сказал. Десять лет назад должны были быть эти санкции, и рубль должен быть уже где-то под тысячу долларов, а не сто 200 Его же держали, не давали рухнуть с 22 года, то есть продлевали эти введения этих санкций продлевали постоянно, удерживали россиян на плаву, давали возможность, это все белый дом, то есть Байден работа, продлевали, давали возможность россиянам воевать с Украиной и убивать украинцев. Но это вот так, для того, чтобы запустилась экономика российская, военная, в том числе военная машина запустилась, а сейчас им надо подсветить какие-то свои политические моменты, вот они это этим таким способом подсвечивают, потом опять снимут их или отложат введение, то есть они сначала вводят санкции, а потом отлаживают их введение. Вот и все, и по каждые полгода отлаживают и отлаживают. Та та же самая картина происходит сейчас с российскими банками, их вроде бы как отключили от Свифта, но э, отодвинули э, введение этого отключения. То есть интересная такая интересный подход как работали 10 банков, так и работают, потому доллар гонялся. Вопрос чисто политического, политического момента, не более того. Санкции, реальные санкции накладывают сейчас на данный момент Малюк и Будана. Вот это, вот это реальные санкции, когда уничтожаются НПЗ, уничтожаются нефтетерминалы, уничтожается военная промышленность и углеводородная российская. Вот эти санкции, они такие бесповоротные, я бы так сказал. Ими сильно не подергать. Ждем Керченского моста и ждем новороссийского терминала. Застоялись, гонят, как гнали, так и гонят дальше углеводородку через новороссийский терминал. Потому генералы обещали, генерал сказал, генерал должен сделать. Я думаю, как раз тоже в ближайшее время мы это услышим. До речі, пане Романе по Криму новоросійську є. Вже вчора вчора ми з вами проговорили, що було багато вибухів в тимчасово окупованому Криму. Є підтвердження від генштабу, було влучено е дві РЛСК до комплексів С-300, С 400 Про третє враження теж зараз е уточнюється. Загалом що кажуть ворожі пабліки, прилітало в Бельбек і біля Севастополя. Е Втрати серйозні, тому що не підтверджена інформація, я кажу що це від самих окупантів. Що в Бельбеку власне є втрати 23 особи можливо офіцерський склад, це 200, біля трьох десятків трьохсотих, і також враження можливо двох літаків, які базувалися на цьому аеродромі. больше десятка атакамцев зашло, выполнило боевую задачу. Понятно, однозначно будут у россиян потери. Неважно, там плюс-минус 10, это в принципе небольшие какие-то там рамки по времени или по количеству. Но то, что поражение было С-300 и С-400, это уже подтверждено. Мы, россиян, больше тысячи в кубке минусов, на линии боевого соприкосновения, потому плюс-минус 10 это, это не важно. А то, что самолеты были повреждены, это, это нашего еще подтверждения нет. Лучше здесь, конечно, уже смотреть на нашу сводку. Скорее всего, она будет после подтверждения главным управлением разведки. Повреждение самолетов будет в сводке Генштаба. Но российские паблики тоже просто так, конечно, говорить не будут. Поэтому можно надеяться на то, что несколько самолетов было тоже повреждено. Еще раз повторюсь. Больше десятка атакамсов заходила, значит, выполнила задачу довольно-таки успешно. С-300, С-400 — это те глаза, которые надо давным-давно закрывать, радиолокаторы которых. Тем более, есть информация о вторичной детонации, потому, скорее всего, были повреждены пусковые установки или повреждены, раз детонировало, значит, уже взрывались ракеты. То есть продолжается дальше э, тот этап завоевания превосходства в воздухе, пока уничтожение ПВО на земле. А идет подготовительный этап к доходу уже серьезной авиации в Украине. Пане Романе, головнокомандування збройних сил України Олександр Сирський побував кілька днів на фронті. Загалом цей бійці кажуть загальновідомий факт, що Сирський регулярно їздить на важкі напрямки, аби мати кон прямий контакт з командирами бойових відділень. Е і він поділився, доповів, е що відбувається на фронті. каже, що ворог загруз вовчанську, і цьому вже я підтвердження про це поговоримо. Також важкі бої тривають традиційно цей час і в Яри Очеретине, е е важкі бої дуже Красногорівка. Білогорівка в Луганській області на Сіверський Сіверський виступ каже, Сирське, що там все відбувають, і ворог несе величезні втрати. Тем не менее, движення на Білогорку є. Ми с вами об этом несколько місяців говорим, росіяни пытаются срезать Білогоровський виступ. Це Сіверське направление, Білогорівське в так називаємо російської оборону. Белогоровка находится в нескольких километрах от лисичанска Там рядом Лисичанский НПЗ, нефтеперерабатывающий завод, но ну, он уже разрушен в таком состоянии. Но, тем не менее, его используют россияне как один из плацдармов. И вот с него ведут довольно-таки серьезные террористские агонии и пытаются со стороны Лисичанского НПЗ заходить восточнее, юго-восточнее на Белогоровку. Это основное направление, хотя в последнее время они усилили и северное направление из-под Кременной, то есть тоже давят. То есть вот с, с, этих двух направлений пытаются выдавить наш гарнизон. Но там очень хорошая позиция. Это используют наши войска уже второй год используют позиции, которые были отстроены еще на карьере. Это карьер довольно-таки серьезное предприятие. И вот разница в высотах не дает возможности россиянам подойти к нашим Позиция. почему и Белогоровское отделение держится довольно-таки э, успешно. Я думаю, проблем там больших не будет. Почему? Потому что с севера, даже если не будут двигаться, там северский Донец. Э, если помните, э, еще в 22 году там десятки единиц техники, это же как раз Белогоровская э, переправа, которую пытались россияне там на наводить несколько месяцев, там по похоронили, вернее, утопили наши артиллеристы и авиация, утопили несколько десятков российской техники, потому вот этот Северский Донец, правый берег, он высокий, выше левого, перемещаться на него очень сложно, потому с одной стороны карьер с востока, с севера, Северский Донец прикрывает эту, этот наш плацдарм, я думаю, мы его удержим.